Растительный и животный мир Сербии. Национальные парки в Сербии отличаются разнообразием флоры и фауны. Здесь легко можно найти уникальные виды растений, встретить множество диких зверей, обитающих в лесных зонах, увидеть редких птиц, совершающих свой полет над горными скалами, обнаружить кристальные реки, изобилующие рыбой. Для сербской местности характерно большое количество водно-болотных угодий и наличие одной из огромнейших в Европе песчаных территорий. Приглашаю вас познакомиться с достопримечательностями растительного и животного мира Сербии. В Сербии охрана ресурсов природы производится на двух уровнях – национальном и международном. Так ЮНЕСКО присвоила статус биосферного заповедника горе Голия, на склонах которой произрастает балканский клен. Этот древовидный кустарник перенес суровые условия последнего ледникового периода. В Сербии было создано много заповедников, в которых присутствует многообразие растительного и животного мира. Давайте остановимся на некоторых из них. В заповеднике Делибладские пески есть несколько водоемов, среди которых Лебединое окно, Дубовочка, Трясина и Джурица. По их берегам растут розмаринолистная верба и синявка, а на поверхности вод мы видим редко встречающиеся желтые и белые кувшинки. Панчичева полынь, степной и банатские пионы, орхидеи 20 видов, собраны в этом уникальном месте, пожалуй, единственном подобного рода в Сербии. Из животных здесь обнаруживается муравьиный лев, довольно редкое четырехкрылое насекомое, отдаленно напоминающее стрекозу, орел, крестоносец и банатский сокол. Это яркие представители класса птиц. Млекопитающие представлены лисицей, семейством оленевых, косулями, кабаном, сусликом, степным тушканчиком, также встречается хорь и землеройка. В одном из 3 комплексов сербского заповедника Караджорджево, а именно в лесных массивах вдоль реки Дунай, в Букинской трясине растет занесенный в Красную книгу флоры Сербии аир обыкновенный. Эти же земли с их деревьями и кустарниками служат местом обитания таких животных, как росомахи, дикие кошки и выдры, муфлон, ближайший родственник знакомой нам домашней овцы, а также американский белохвостый олень, кабан и лань. Вдоль глубоких ущелий реки Трешницы встречаются малина, земляника, кизил, дикие груши и яблоки. Заметны тимьян и тысячелистник, известные лекарственные растения. Река Трешница известна тем, что в ее каньоне водится белоголовый гриф. Это самая крупная птица в Сербии. Размах ее крыльев составляет около 3 метров. Эту птицу можно также встретить в ущельях реки Увац. Однако данный вид подвержен опасности полного исчезновения после Второй мировой войны. Относительно недавно сюда, в заповедник, возвратились серый и белохвостый орел, обыкновенный черный стервятник. Лишайниками покрыты обрывистые склоны Тетелского холма. Интересно, что лишайники этих видов в Европе обнаруживаются исключительно в 3 местах, одним из которых является Тетелский холм. Несмотря на степной характер местности, здесь есть грибы, например, степной сморчок. Более 500 видов составляет растительный мир Тетелского холма. Среди них горецвет, карликовый ирис и находящийся под угрозой исчезновения темно-фиолетовый лук. Здесь нашли свое жилище малая ушастая сова и находящиеся под охраной редкие виды сусликов. Не случайно название заповедника склон Венеры. В природе существует такое растение – волос Венеры. Другие его названия – адиантум, каменная рута. Его особенность – пышные листья в длину, от 10 до 60 сантиметров. Благоприятен для него средиземноморский климат. Значит, его распространение на склоне Венеры в Сербии уникально. Здесь ему комфортно благодаря горячему источнику, в Звоночском курорте. В наши дни это растение популярно как комнатное. Его выживанию в дикой природе способствует постоянный контроль и специальная система искусственного орошения, которая действует в сербском заповеднике. Еще в Сербии можно насчитать несколько национальных парков. Какие же виды растений и животных там обитают? Хвойное дерево Панчичева аморика,
Сербская ель, иное его название – живая окаменелость, произрастает в национальном парке Тара. Свое название оно получило в честь великого ученого Иосифа Панчича, который обнаружил это растение, выжившее в большой ледниковый период. В парке Тара огромное количество хвойных деревьев, покрывающих основную часть горы, делающих ее одной из самых лесистых гор в Европе. Национальный парк Капаоник интересен ученым, поскольку на его территории находятся растения, которые можно найти лишь там. Это капаонички и молодильник, панчев сердечник и капаоничка и фиалка. Там также есть дневные виды бабочек, которые находятся под угрозой исчезновения. Кроме того, капаоник включен в международный список наиболее важных для жизни птиц территорий, поскольку там расположено большое количество птичьих гнезд. В национальном парке Шри-Планина около 2000 видов растений. 18 из них можно увидеть лишь там. К примеру, древний цветок Рамонда Наталия. Он символ Дня перемирия в Первой мировой войне. Он может оживать подобно фениксу, даже после того, как полностью засох. Одной из особенностей национального парка служит еще то, что это один из богатейших районов Европы в сфере фауны. Тут живут самые крупные кошки в Европе – волоканские рыси, численность которых на планете уже менее 100. Еще здесь и есть единственный на нашем континенте вид пресноводной черепахи – лесная болотная черепаха. На Фрушко-горе разнообразный растительный и животный мир. Об этом можно было говорить еще, когда данное место являлось островом в Панамском море, так как с того времени здесь обнаружены окаменелые остатки кораллов, морских раковин и улиток. И это место – ареал 30 видов орхидей. Международное значение из них имеет 18. Узнать о древних вымерших животных Сербии можно в пещерах Сербии, так как в далекие времена они служили укрытием пещерным медведям, мамонтам, полярным лисицам. Итак, Сербия – это природная сокровищница. Здесь встречаются растения и животные, почти вымершие в других районах Европы. Разнообразие ландшафтов, флоры и фауны, от обширных равнин на севере до высоких гор на юге, порадует вас. Спасибо за внимание.